усталость от войны, что уже давайте закончим хоть как-нибудь, уже нет никаких сил, и с другой стороны идти воевать и говорить, отстаивать эти территории тоже как бы. Если речь идет о тех, которые задекларировал не до царь, да. но он там задекларировал еще две области, в которых им еще туда умирать 4 года, как минимум. Ну, то есть Херсонская и Запорожская области. Есть мнение, что надо вот заморозить так. Да. Есть... При этом есть э, Рашка, которая сказала, что всю Запорожскую и всю Херсонскую область да. и плюс еще не оккупированные э, до конца Донецкую область и Луганскую в том числе вооруженные силы Украины должны выйти, освободить города, в которых со в совокупности людей будет там больше миллиона э, и отдать. И тогда будет мир. Нет, на это никто никогда не пойдет. Мое личное мнение, что если бы был вариант остановиться по тому, что сейчас произошло, ну, вот как вот сейчас по ЛБС, нет. возможно, это был бы вариант при определенных условиях. Э, санкции не будут сниматься, минимум там еще какой-то промежуток времени, потому что мы все равно все понимаем, что будет продолжение. Продолжение будет через 10 лет, там, через 5 лет. Вторая попытка будет совсем другая. Угу. Вторая попытка будет, за неделю прилетит 3000 ракет, и такого количества ПВО в принципе нету ни, в Европе, нигде. И тогда ну, просто уже никого не будет. Не будет центра принятия решений, не будет аэродромов, не будет вообще в принципе воинских частей. С состоянием на сейчас все знают, что будет во время оккупации. Что такое фильтрация, что такое подвалы ФСБ, что такое пытки, что вот это вот все.